Тренд для тех, кто собирает кукол. Свою любимую малышку. Обожаю ее. Скажи свою любимую куклу. Я не знаю, как этот возраст назвать. Можно сказать среднюю. Дальше. Своего любимого подростка. Обожаю ее. Она очень красивая, мне кажется. Свою любимую взрослую куклу. Ну и напоследок питомца. Его есть. Вот, хомячок. Что под этот звук никто не будет снимать, а кто будет снимать, на тех я подпишусь, обещаю.